сингловой игры. Да. Потому что ММО это бред собачий. Она не В принципе, как явление. Да, говно. Не, любой ММО это... Любое ММО это говно. Нет, я сейчас не Почти любое Мы поговорим ММО. про World of Warcraft. Не надо говорить. самом деле. Уже 11 лет пройдет скоро, как И я ему говорить. это ачивмент недостижимый. Ну окей, ну. Не, просто любой ММО это всегда падение в графике, да, ну, в любом случае, потому что, ну, нельзя делать там красивый мир, иначе у всех будет тормозить. Age of Conan это доказали.